Skoda Octavia. Опять долгое время у меня был какой-то стук такой. На грунтовке, на маленьких кочках, на стыках. Поменял наконечник, поменял рулевую тягу. Хотя его не надо было менять, но СТОшник сказал, что надо срочно менять, это она стучит. Ну, месяц не прошел. Затянул мне на пластмассовую эту затяжечку, и тут уже надрыв уже получился. Конечно, я этим не очень доволен. А как оказалось, стук совсем в другом месте. И даже смешно как-то. Вот эта вот защита. И здесь она на саморезиках прикручивается. У меня саморезик не вкрученный. Вот этот вот. И вот. Просто стучит по корпусу. Вот и причина всего стука. Ну, у меня такой вариант был стука. Может, у вас что-то другое, посмотрите.